Кирилл. Сегодня я буду играть в Standoff 2. Вот, буду играть в командный бой. И, кстати, вот у меня, я продал все скинчики, у меня 0.75 голды. Как-то вот так. Старался максимально окупиться, но не знаю, что у меня получилось. Так. Я вот сюда. Что это такое? 92. Сбежал. О май гад. Ока, я в шоке. Я в шоке. Минус. Понятненько. Ой, это кто здесь? Я хочу все-таки вот это выбрать. Почему-то не захотелось выбрать это. Что? Я, кстати, заболел немного. У меня насморк. И вот для вас снимаю видео по Standoff. А то в последнее время начал играть. Тихо, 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 тихо. Да ну как? Я, кстати, дуэли играл и выигрывал с друзьями. Так. Да что это такое? О май гад, он меня все съест буквально за секундочку. Я хотел его прострелить. У меня ничего не получилось. Ладно, будем что-то. Ну что мне не везет? Ну блин. Если что, тогда сказал блин. А то подумайте там еще что-нибудь. Я не мог прицелиться. А, мне страшно. Ух, не паникуй, Кирилл. Тащи. Все. Ага, последним патроном. Ой. Здесь было неприятное число, так что я решила его использовать. Число 13. Это, мне кажется, унизительно умереть в такое время. Ну ладно, не унизительно, он меня не видел. Почему я прыгаю после каждого выстрела? Это нечестно. Но мне реально не везет, мне надо выбрать пушку, надо другую мне выбрать. Все-таки опять не подключусь. Это как? Я не могу ничего сделать, меня гасят. Друзья, подождите. Я чуть передвину, а то знаете, какая фигня? Это у меня вот ну иконка туда, я могу отключить запись и приостановить. Стоит, где я перезаряжаю оружие. Когда, например, я закончил бой или хочу поменять оружие, мне мешает. Я могу просто остановить видео и записать. Я так что ее передвину в другую сторону. -2. Я молодец. Я холодец, не молодец.
вы видите, я постараюсь, если это видео выйдет, то там будет обрезано, когда... Куда я говорил, блин, ну послышалось кое-что другое. Если реально там так услышалось, то я поменяю, так сказать, ну, как-нибудь попробую обрезать этот момент мини. Если я могу не выложить, потому что это плохое слово. Очень я не говорю такого. Я попытаюсь обрезать это. Ну, короче, вы меня поняли. Если вы услышите, что там где-то обрезано, то я вам точно не объясню, почему. Если, конечно, вообще выложу, это будет. Я надеюсь, выложу, потому что я здесь выложу 15 кило. Да, на 15. А не, на 16. Я молодец. Ну все, друзья, как сказать, у меня вот такое вот видео получилось. Ничья! Прикольно, интересно, что мне статистика дадут. Так, опыт нужен нам, нужен. Так. Да. Спасибо большое, конечно. Ну все, как сказать, друзья. Я буду на этом моменте останавливать видео. Друзья, всем спасибо за просмотр. Если вы хотите еще видеть видео по стендоффу, то поставьте лайк и подпишитесь. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!